Здравствуйте, дорогие телезрители! В новом телевизионном сезоне мы представляем вам телепроект «Инициатива» – передачу о самых полезных, нужных и интересных инициативах, проявленных обычными людьми, гражданами нашей страны, общественными организациями и частными лицами. Нам интересно все, что может повлиять на нашу жизнь сейчас и в будущем. И начинаем мы этот цикл передач с группы ученых, археологов и историков, решивших посвятить целый год исследованию и изучению тайн Великой Абхазской стены. А вы слышали о ней? По-другому эта стена еще называется Киласурской, так как первые башни стены находятся у устья реки Киласур. Впервые башни Великой Абхазской стены нанес на карту, пронумеровал и описал известный абхазский ученый Юрий Воронов, пройдя путь от реки Киласур до реки Гиджир в Тпарчале. Наши исследователи идут по дороге, проложенной Вороновым, однако считают, что, возможно, Великая Абхазская стена имела продолжение и за Тпарчалом. Впрочем, все это, дорогие телезрители, вам лучше услышать от самих археологов. С ними мы встретились в селе Багмаран у башни номер 16. Так выглядит с высоты птичьего полета река Киласур. Именно вдоль ее берегов и берет свое начало Великая Абхазская стена. Цепь оборонительных сооружений, которая состоит из более чем 200 башен, мини-крепостей. Река Киласур играет в судьбе Великой Абхазской стены довольно злую роль. Подмывая их снизу, она разрушила уже немало башен, из которых состоит этот исторический памятник. Вот, например, одна такая полуразрушенная башня. А вот и герои нашей передачи – исследователи тайн Великой Абхазской стены. Сейчас мы находимся в селе Багмаран. Это один из узлов Великой Абхазской стены. Вдоль реки Киласур они расположены именно на этом месте. Здесь можно сказать, что это один из самых укрепленных узлов, потому что практически на этом месте, вот в селе, начиная от берега моря и до этого села, находятся основные гарнизоны. Гарнизоны – это небольшие укрепленные крепости с башнями, где могли находиться сами стражники этих башен или люди, которые непосредственно строили, обслуживали эту Великую Абхазскую стену. А скажи, вот здесь была река, да, получается? Вот она такая размытая, да, разрушенная, это уже когда? Уже много лет, это больше 10-15 лет, как река Киласур подмывает башни Великой Абхазской стены именно в этом селе, в селе Багмаран. На самом деле она разрушила практически большую часть башен, которые непосредственно были поблизости от этой реки. Вот это, например, сейчас мы стоим у башни номер 16. Нумерация ведется по Юрию Николаевичу Воронову. На самом деле не только эта башня номер 16, и 15-я башня там практически полностью разрушена. Часть башни номер 17 мы отсюда тоже видим, около 70 метров отсюда, да, мы это все измеряли, тоже частично она разрушилась, и река унесла. Эта река Киласур, она имеет большой такой разгул, она то бьет на правый берег, то бьет на левый берег. Особо, для нас, для историков, ценный источник – это вот сами башни и стены. И здесь происходит размыв не только башни, но археологических культурных слоев, которые вот находятся непосредственно вот под землей.
Иногда даже обнаружить одну из башен Великой Абхазской стены становится настоящим приключением. Идешь ты такой по обычной заброшенной сельской дороге и вдруг видишь внутри поля какое-то необычное сооружение. Идешь дальше, не зная, куда идешь, приходишь к забору чего-то кукурузного поля, тоже, кстати, заброшенного, и идешь дальше. Смотришь, действительно, ты не ошибся, это правда не какое-то сооружение, а самая настоящая башня Великой Абхазской стены. Ну а дальше по зарослям. Как не вглядывайся в это место сверху, издалека или сбоку, пока не подойдешь вплотную или не окажешься внутри, трудно понять, что перед тобой самое что ни на есть башня Великой Абхазской стены. Вот такие они, башни Великой Абхазской стены. Каждая из них имела примерно такую форму, четырехугольную и округленную в углах. Высотой они были около 8-12 метров и находились на расстоянии друг от друга от 60 до 100 метров, а общая протяженность стены 160 километров. Вот так вот состоит она из камней, часто собранных в реках, соединенных известковым раствором. И это очень-очень... Представляете, сколько стояло это сооружение? Такие хорошо сохранившиеся башни, состоящие сразу из 4 стен, это настоящая находка для наших героев. Работать на таком объекте – особая радость. Данная башня у нас проходит под номером 18, хотя у Юрия Николаевича Воронова она отмечена под номером 22. Вот такие несоответствия у нас появляются в связи с тем, что на определенных участках башни не сохранились и на сегодняшний день не представляется возможным их зафиксировать. Но она по-своему уникальна. Вот мы видим, что с двух сторон имеются по 2 отверстия, 2 напротив друг друга находятся. Это единственная в своем роде башня, которую мы видели вдоль линии обороны Великой Абхазской стены, у которой есть вот такие проемы. И, как нам кажется, они появились уже в более позднее время. То есть, возможно, здесь имела место какая-то реконструкция. Еще есть одна особенность у этой башни – это наличие отверстий или ниш. Это ниши, они не сквозные, они сделаны искусственным образом, изнутри обмазаны известью, известковым раствором. И там также сохранились в этой извести следы от балочных перекрытий. То есть это вот это, да, ниша? Вот это раз ниша, вот за вашей спиной вторая, самая крупная ниша из тех, которые мы уже успели увидеть на сегодняшний день. И прямо напротив нее третья ниша. Вот здесь видно хорошо, что горизонтально она перекрывалась балкой деревянной, и изнутри вот это углубление сделано специально и было обмазано известковым раствором. Для чего вообще нужны? Вот, к сожалению, у нас пока нет ответа на этот вопрос. Юрий Николаевич Воронов в своих рисунках и текстах он отмечал, что такие явления имеются, но с чем они были связаны, мы пока понять не можем. Ну, очевидно, что их использовали, чтобы туда что-то класть, может быть, что-то в них хранили. Некоторые ниши находятся прямо напротив входа, то есть одна ниша и больше никакой другой нет. И такое впечатление, ну это чисто такое предположение житейского характера, что может быть в более позднее время их использовали в качестве мест, где можно было свечку поставить или что-то такое религиозное, потому что, как правило, древние памятники с течением времени, когда история утрачивается о них, с чем они были связаны, это могут быть башни в том числе, они уже людьми современного, нашими современниками переосмысливаются и воспринимаются как, может быть, храм или что-то такое. Мы уже сталкивались с этим. Где-то в некоторых башнях
которые явно имели крепостное назначение. На сегодняшний день стоят кресты. Прямо в центре башни стоит крест. То есть люди... Это где-то в селах, да? Да, это, как правило, в селах происходит. Мы вот такой крест обнаружили по дороге на Черниговку. Башня там практически разрушена, но так как рядом находится действующий там частного характера мужской монастырь, и эта башня прям прилегает к их участку, они, наверное, посчитали, что, может быть, это развалины какого-то древнего храма. И в Гальском районе тоже мы наблюдали такие явления. Исследователи Великой Абхазской стены считают своей главной целью точное датирование стены. То есть вопрос о том, когда же построили Великую Абхазскую стену, до сих пор остается открытым. Как и вопрос, кто построил. Может, греки, может, византийцы или персы. Точного ответа на этот вопрос тоже нет. Более того, ученые еще даже не сошлись на том, для чего строили эту стену. И стена ли это вообще? Обнаружены ведь только башни. Словом, одни сплошные вопросы и загадки, и никаких ответов. А потому вопрос, зачем нужно это исследование, участникам проекта кажется странным. Когда я только начинал заниматься историей, после того, как закончил школу и решил поступить, я задумался, куда поступать. Выбрал историю целенаправленно, хотя мог куда угодно поступить, вот как мой однокурсник Дмитрий Счастный тоже. И тогда я начал задумываться о том, что из себя представляет наша история. По сути дела, наша история – это продукт советского времени, и что это? Национальная кухня, танцы, море. Все, вот это обертка только есть. А что мы из себя представляем, помимо этого? Если углубиться вглубь веков, то мы узнаем наше национальное лицо. Этот памятник, который находится за моей спиной, возможно, его строил кто-то из моих праотцов, возможно, из твоих кто-то. Он прикасался прямо руками своими ко всему этому. И это безумно интересно, это наше национальное наследие, и при этом оно не изучено. Абсолютно. Версии 4 о происхождении этой стены, когда и кем она была построена. Значит, первая версия, она дореволюционная, ее придерживались, графиня Уварова придерживалась, Дюбуа де Монперре придерживался и так далее. Говорили, что она была построена до нашей эры. Прям древними колонистами была построена или колхидскими местным аборигенным населением. Но это по большей части было, ну как вам сказать, люди приезжали, спрашивали у людей, что-то где-то вычитывали, и на основе вот этого фольклора и мифов составляли эти теории. Это было не научно и не серьезно. Но их сведения ценны, потому что они именно упоминают документы, где все это было описано. Сами источники оставляли непосредственно об этой стене. Затем идут две следующие версии. Это византийская, так называемая, что где-то в районе VI века эта стена была построена при византийском императоре Юстиниане. Есть еще одна такая же версия, что также была построена в это же время персами, противниками византийцев в этот период, так как эти две сверхдержавы между собой воевали, и получалось, что Абхазия находилась на стыке этого противостояния. Но персидская версия, она, кстати, под сомнением большим, потому что персы здесь были всего-то несколько месяцев, и за это время они не могли ничего построить. Однако на Северном Кавказе существует так называемая Кавказская стена. Вот ее точно персы построили. Если их сравнить, то они очень сильно отличаются, это видно. Есть также версия нашего отечественного ученого Юрия Николаевича Воронова о том, что эта стена была построена в 17 веке. Он как бы подтверждал это археологическим материалом, который это нашел, но это тоже одна из версий, она еще не подтверждена. Стену проходил, это первый исследователь Иосиф Адзенба.
Он прошел аж до Ингура и связывал со стеной многие памятники, которые впоследствии, как выяснилось, не имеют отношения. То есть они либо в архитектурном смысле, либо по времени просто несопоставимы со стеной. Далее вот стену копал Члоуский участок в селе Аймара, Аркадий Иванович Джопо, это директор Абхазского государственного музея. Далее стену копал наш коллега Шандор Кайтан вместе с нашим научным руководителем Гашб Олегом Хухутовичем и Сангулия Гариком Анатольевичем. Это первый тхубунский гарнизон, вот как раз-таки вдоль Киласурского участка стены. И исследование стены производила Галина Викторовна Требелева, это российский исследователь, археолог, которая совместно с нашими местными археологами, среди которых был и Сангулия Гарик Анатольевич, и Зураб Хонзе, и Сурам Сакания. Вот они фиксировали впервые на GPS-трекере точки всех этих башен и составили электронную карту. Тайна Великой Абхазской стены, она остается нераскрытой уже более 150 лет, так как с середины 19 века идет изучение этой стены. Сама история изучения Великой Абхазской стены не менее таинственная и не менее интересна, чем тайна Великой Абхазской стены. Но об этом уже подробно будут историки и так далее говорить. Почему она интересна? Потому что практически с 19 века, это в советское потом время тоже изучала стена, однако все изучения были поверхностны и носили такой фрагментарный характер, потому что не было таких подробных, стационарных, широкомасштабных археологических раскопок. Наш проект предполагает, помимо визуального осмотра, фиксации на GPS-приемник всех объектов Великой Абхазской стены, которые остались, а также зарисовки всех объектов, мы хотим зафиксировать практически до мельчайших подробностей всю стену. Потом, только на втором этапе, мы предполагаем выбрать 3 места для раскопок. Названия великие, но это скорее условные названия для того, чтобы как-то обозначить масштабы. Все они разных масштабов. Вот наша Великая Абхазская стена, которая раньше называлась просто Абхазская гигантская стена. Симон Басария в своих статьях ее так называл. Она протяженностью, как считали в 19 веке, до 160 километров. И это не самая короткая, но и не самая длинная стена. В рамках Абхазии или даже Кавказа стена, которая занимает половину территории современной Абхазии, ну, ее нельзя назвать просто стеной какой-то. На вопрос о том, стена ли это была, вот, да, возникают сомнения у человека современного, который на бытовом уровне, может быть, просто посмотреть и не увидеть стену, а какие-то там развалины башен и так далее. Ну, если мы вот стоя здесь сегодня просто углубимся в землю на полметра, следы этой стены мы увидим. После проведения всех работ непосредственно будут написаны научные статьи и отправлены на научные конференции. Это Анфимовские и Крупновские чтения, это международные конференции, чтобы было понятно, наиболее крупные, авторитетные в научной среде. Мы уже собираемся на одну из этих конференций, даже на 2 вот мы собираемся. Но проблема состоит в том, что вот к проблемам, если подходить, финансирование. К сожалению, нашу научную среду обделяют в этом плане, и именно все проблема упирается в деньги. Что исследование просто вот этой стены, что написание научных статей и последующая поездка на какие-то конференции, проблема именно с финансированием. Нас спонсируют по остаточному принципу. Если что-то останется, мы вам поможем, если нет, ну нет. Проект по исследованию Великой Абхазской стены только начинается. Фиксация всех башен – это только первый этап. Второй – археологические раскопки. Ну а конечным этапом будет написание научных статей и представление их на одних из самых авторитетных международных археологических конференциях.
Реализация нашего проекта стала возможна благодаря финансовой поддержке фонда Амшра. Мы за это выражаем им огромную благодарность. Наша команда состоит из, значит, непосредственно меня, затем я работник Абхазского государственного института, отдела археологии, мой коллега Шандор Пайтан, тоже работник Абхазского государственного института, и также он работает в Министерстве культуры в охране памятников, Дмитрий Счастный, который работает в Абхазском государственном музее, Элида Берулава, она наш художник, и Журавлева Инна, она непосредственно отвечает за логистику, это когда во время походов, еда, палатки и прочее, прочее, прочее. Плюс она фактически основную часть работы также делала, и за это мы выражаем ей большую благодарность. За это время, пока идет первый этап нашего проекта, мы обошли стену, бывали практически в разных местах, в разных районах практически, и в Гулрыбском, и в Ачимчирском районе, и в Ткварчалском районе, а также в Гальском районе. Но не все объекты мы пока еще не успели зафиксировать. Но основные это объекты, которые проходят по Гулрыбскому району, например, рядом с Герзиульской крепостью. Великая Абхазская стена проходит, можно сказать, через эту крепость. Однако некоторые исследователи, такие как Юрий Николаевич Воронов, отразили в своих схемах Герзиульскую крепость, которая датируется намного раньше и не похожа своей архитектурой на объекты Великой Абхазской стены, но она находится на пути по линии Великой Абхазской стены. И дальше Великая Абхазская стена спускается к реке Кодор. Там находится современное село Кацикыт. Далее она переходит за Кодор. К сожалению, нам не удалось перейти напрямую Кодор и добраться до села На, а дальше уже в село Джгерда. Но мы предполагаем пойти обходным путем по центральной трассе, добраться через Атару, спуститься в село На и зафиксировать остатки двух башен с левого берега реки Кодор. Исследование Великой Абхазской стены – процесс научный, но и творческий, и даже в каком-то смысле романтичный. Представьте себе эти палатки под звездным небом, красоту пейзажей, открывающихся с башен, или эти непроходимые дебри, которые можно пройти, лишь пустив в ход мачете или абхазский айгуфь. Добавьте сюда местных жителей, которые приглашают отведать свой мед и сыр. Словом, работа ученых сложная, но оно того стоит. Рано утром, где-то в 6 утра мы выезжаем из города и едем непосредственно на участок, после чего начинается самое интересное. Мы отправляемся пешим путем из пункта А в пункт Б. Зачастую расстояние при этом разнится. В среднем 10 километров приходится в день преодолевать, но нужно понимать, что это очень пересеченная горная местность зачастую, и непосредственно добраться до некоторых башен крайне сложно. Вот последний участок, это вот когда мы были в Аймаре, там был участок у берега реки, нужно было измерить, если мне память не подводит, 4 башни. Они были все связаны с стеной, и нужно было все это замерить. Но проблема была в том, что подход был только один, а все эти башни находились под углом в 40 градусов. И там не было троп, одни колючки. Приходилось просто продираться через все это, рубить мачете. Ну, у нас был айгуфь, было мачете, которая после нескольких ударов просто раскрошилась. Айгуфь, слава богу, наш национальный хозяйственный инструмент не подвел нас, но все равно это было очень сложно, и мы были, когда приехали уже домой, все в порезах и ссадинах, и даже не заметили этого во время работы.
а после этого приходится, конечно, зализывать раны дома. Но на самом деле это того стоит, это очень интересная работа. Некоторые люди представления не имеют, что это такое, они думают, что, некоторые думают, что это какие-то просто развалины, просто камни сложили и все. Кто-то говорит, что это храм. А некоторые люди очень хорошо знают, что это, и даже нам подсказывают, где там башни располагаются, потому как мы, несмотря на то, что у нас есть карта Юрия Николаевича Воронова, мы вот по ней идем, но иногда мы не можем найти отдельные участки. И нам говорят, что на этом участке действительно была башня, но при моем деде. Сейчас здесь дорогу проложили, ее нет по факту. То есть они нам помогают. Иногда мы можем заблудиться, пойти не в ту сторону, и они нас сопровождают. И, в принципе, они очень рады тому, что люди проявляют интерес к истории, потому как и люди приходят в села и интересуются. Поэтому они всегда рады новым людям, новым лицам и готовы помочь. И мы очень благодарны им за помощь, потому что без их помощи некоторые открытия были бы невозможны фактически. Отдельные участки стены проходят сейчас через места, где живут люди, через их личные участки. Вот. И поэтому, чтобы попасть туда, нужно обязательно войти во двор. А как полагается, когда ты заходишь во двор, он тебя не отпустит, хозяин дома, если ты с ним не разделишь хлеб-соль. Мы пытаемся, благодарим их всячески, но дело в том, что в течение дня нам нужно очень многое успеть, а заходя в каждый двор, останавливаясь, это очень много времени отнимает. И люди с пониманием к этому относятся. Хотя бывают случаи, когда не отказать невозможно. Иногда просто дети выходят и за руки нас ведут, чтобы мы присоединились к столу. В хозяйственных целях они очень часто используют. Некоторые используют под погребы для хранения вина, некоторые как амбары даже использовали. И, кстати, это использование в хозяйстве, если, конечно, они его не разрушают для того, чтобы что-то там построить, а именно сохраняют, это очень хорошо сказывается на сохранности памятников, потому что именно на таких участках людей, которые использовали эти сооружения для своих хозяйственных целей, памятники сохраняются в наиболее лучшем состоянии находятся они. Проект, помимо научных задач, преследует и другую цель – обратить внимание общественности на проблему сохранения башен. Если помечтать, а главное проявить инициативу, в будущем вдоль башен мог бы быть проложен некий спортивный или столь популярный на Западе хайк-маршрут – вид пешеходного туризма, что привело бы к большей сохранности этого исторического объекта, его популяризации и даже поступлению в казну средств на его содержание. На сегодня это все. Если и вы занимаетесь чем-то интересным и, конечно, полезным, найдите нас в соцсетях и расскажите о себе. До новых встреч в эфире!